Получить хороший урожай и в итоге неплохую прибыль – то, к чему стремятся сельхозпроизводители. Но для этой цели необходимо немало усилий и денег, а также много чего учесть. Не менее важный аспект – это приобретение качественных агрохимикатов. Почему я сделала ударение на слово «качественные»? Потому что четверть на украинском рынке средств защиты растений занимают подделки. А потери урожая от использования данного некачественного продукта достигают 30-40%. Это проблема в Это проблема в общем всего рынка средств защиты растений, не только в Украине, а в каждой стране, которая занимается сельским хозяйством. Если брать последние данные рынка средств защиты растений, то оценки такие: больше 25 процентов у нас фальсификат, непонятная продукция непонятного качества. Что же делать, чтобы не стать жертвой нехороших агрохимикатов? Все очень просто. Нужно покупать продукцию у проверенных дистрибьюторов, поставщиков, в магазинах, в агромагазинах, а не идти на базар покупать за копейки, потом обрабатывать, не получать эффект, а с другой стороны непонятно, что в этой подделке, как это будет влиять на окружающую среду и на продукцию. В общем, уяснили, чтобы не попасть на подделку, нужно покупать препараты у официальных производителей. Одна из таких компаний – Укровит, национальный производитель агрохимикатов. Основана в 1999 году и на сегодня занимает лидирующие позиции на отечественном рынке средств защиты растений. Но твердо стоять на ногах отнюдь не повод расслабиться. Корпорация строит дальнейшие планы развития фабрики и одна из приоритетных задач в ближайшее время – это создание лаборатории по усовершенствованию форм агрохимикатов. Зачем? Смотрите далее. Мы создаем уникальные продукты, которые никто из конкурентов не может предложить на нашем рынке. Изучаем проблемы аграриев и таким образом делаем решение этих проблем. Кроме того, успех и твердые позиции на внутреннем рынке Украины национального производителя средств защиты растений побуждают Укровид расширять свои границы продаж. Поставляем продукцию и в Молдову, и в Грузию. И так тоже с каждым роком там и Кількість клієнтів збільшується, з ким ми там працюємо, тому теж всі, ну, всі я ж кажу, всі, спочатку важко там заходити в якийсь ринок, тому що тебе не знають. Треба, всі хочуть спочатку спробувати продукцію, якість перевірити. Поступово, коли вже розумієш, що якість достойна, а у нас зараз якість на рівні з світовими мультинаціональними компаніями, тому, а, а вартість вдвічі дешевша. доверяй, но проверяй. Больше 100 молдавских аграриев приехали в Черкассы на фабрику агрохимикатов удостовериться в качестве препаратов, которые изготавливает данная фабрика. есть производство, хорошее производство на Украине средств защиты растений, которые позволяют иметь качественный продукт у себя в поле. Что нас затронуло, то абсолютно вот проект самый, что не есть, серьезный. Поясняю почему. Значит, они готовы произвести именно абсолютно лабораторные исследования культур, которым мы занимаемся, на предмет выяснения по части болезней, с вредителями где способствует абсолютно нам сэкономить денежные средства. Вот именно Укравит вот сейчас этим направлением занимается. Мне приходилось участвовать во многих семинарах и по Западу, в Чехии, в Словакии, в Венгрии, в Германии. Вот. Но что меня здесь поразило, вот уровень специалистов, да, вот, вот тот уровень, тот план, который они хотят именно внедрить в сельское хозяйство, это завлекло нас очень даже. Я вам скажу, что впечатляет. Из того увиденного, что мы здесь посмотрели, нам показали представители этой фирмы, из чего они начинали и к чему они пришли, еще те наметки, которые у них есть в перспективе, я думаю, что это будущего не только для этого предприятия, а потому что здесь цепочка. Люди работают. Это отчисления бюджетные. Это немаловажно для и государства, и для самого этого предприятия, которое э, является флагманом, как я понял, э, из того увиденного, флагманом э, из тех предприятий, которые работают на территории, на территории Украины. Цена э, более приемлемая на Украине, чем остальные фермы. И поэтому мы хотим работать с Укробитом. Все хотим что-нибудь получше, конечно. А у крови это хорошее. Например, я первый год начал с гербицидами этими работать их. И хочу сказать, во-первых, цена в два раза дешевле почти, чем вот что там нам предлагают. А качество? качество тоже хорошее. От теории к практике. Кроме того, чтобы убедиться в существовании настоящей фабрики, делегация гостей из Молдовы отправилась на поля одной аграрной компании, которая использует средства защиты растений корпорации Укрвит. Увидеть, как препараты работают на практике. Укравит является наш стратегический партнер уже несколько лет. Мы работаем уже пять лет, мне кажется, с фирмой Укрвит. Мы 95% нашего поля обработаем с препаратом Укравит. Э, Имеет э, для нас большой плюс. Это очень гибкий э, фирма, очень э, просто с них общается. Э, очень высокий профессионал, для того иметь рекомендации. Но основной, основной, это качество препарата. Э, по качеству препарата очень сложно сегодня найти качественный препарат потому что, к сожалению, на рынок очень много фальшивых препаратов. А здесь с фирмоукравит мы гарантированы качество, потому что мы возьмем препарат прямо на завод и очень хороший уровень отношения цена и качество. Итак, молдавские аграрии убедились в существовании украинской фабрики агрохимикатов и получили много советов по использованию средств защиты растений от специалистов компании «Укровит».